А у меня сегодня будет рассольник. Я порезала уже картошечку. Я вам показывала, как я подготавливаюсь к готовке. Потерла морковку, порезала укроп, петрушку и зеленый лучок. Это простой лук для зажарки с морковкой. Порезала огурцы, рассол с огурцов обязательно. И томатная паста. У меня бульон уже варится. И перловка. А вот что мы приобрели. Творог, сметанку, молоко. Будем кашки варить. Сыр российский. И вот такая вот вкусная колбаса. С жирком. Раньше была очень вкусная продукция. И вот такая вот лодочка с сыром сверху. Но она вкусная, само тесто вкусное. И вот такое вот у меня сегодня незатейливое приготовление. Ну вот показываю вам колбаску. Любительская с жирком. Ребята, она вкуснючая. Попробуйте. Она продается в Выселковском магазине, то есть в агрокомплексе. И вот эта вот колбаса без жира боярская, но любительская вкуснее. И пока я готовлю суп, мне же надо чем-то мужчину накормить. Вот быстрый перекусик. Хлебушек. Сейчас достану кетчуп и чаек. Вот, выход из положения можно найти всегда. Так же. А я буду супик варить. Вот варится мой бульончик уже с перловкой, лавровый листик. Видео буду теперь загружать в видео, не в шортсы. Потому что за 3 минуты ты ничего не успеешь ни рассказать, ни показать. Вот зажарку я сделала. Здесь лук, морковочка и томатная паста. Ребята, я вам показывала, как я варю рассольник. Смотрите в моих роликах. Ребята, посмотрите, какая красота получается. И вкуснота. Сейчас добавлю зелень. И супик готов. Я бы еще села сверху. Ну, так бывает. Вот добавила я зелени. Супик выключила. И пускай настаивается. Я вам сейчас покажу тарелочку. Ну, вот мой рассольничек. Ребята, я думаю, вы видите, что он вкусный и красивый. Самое главное, чтобы он был вкусный. Я добавляю сметану.